Сьогодні я попала в схему, в схему, яка працює в місті Дніпропетровськ. Не знаю, хто її там кришує зараз. Вроді би, як Коломойський в тюрмі, ну а хтось кришує. В общем, я поставила авто на парковці, заплатила за парковку, приїжджає евакуатор, авто там не має права стояти. Виявляється, що в Україні. ну типа штраф не можно брать, треба сразу его эвакуировать. ну понятное дело у меня истерика. истерика, потому что я как бы думала, что поможет полиция. я звоню в полицию, они уже про эту банду шайку лейку знают, говорят, у нас типа тут только две парковки. слава богу был хороший человек там оказался рядом местный. он видит, что я с детьми в общем промурыжили меня с маленькими детьми шестилетними три или четыре часа этот человек показал, где эта парковка, мы позвонили на одну, она оказалась на второй. Приехала я на парковку, где только не местные машины. Донецк, Харьков номера, я все поснимала, и Запорожские номера, ну, рассчитано только на не местных так как парковок мало, понятное дело, я в истерике, я, ну, то есть, я понимаю, что за это штрафа нету, деньги у меня пошли перечислены, как на какого-то человека, который я перечислила деньги, это не на какую-то там службу города, а на какого-то человека, то есть, у меня не звонилки отжали деньги в Днепропетровске, а вынуждена я была забрать свою машину за деньги, вышли два братка, Сказали ничего не снимать, потому что я не имею права, Я приїхала в поліцію, поліція заявлення у мене не прийняла. Ну, що я можу сказати? Ну, люди, які насіли, казумається треба доказувати, якісь увіки або щось. Ну, класна у нас поліція. Захищає, я не знаю, як. Всім респект. Це я кажу не про всі міста, тому що ну, там, де я знаходилася на заході України, я такого не бачила. Я кажу саме про місто Дніпропетровськ.

С гідністю нести високе звання? З гідністю нести високе звання!